факты статистики, которые я хотел бы вам привести, они, наверное, для вас будут интересны, но которые я не давал, потому что они бы помогли подготовке одной из команд. Да, это были не общие Но перед этим я хотел бы сказать: вот мы из вас большинство либо студенты, либо школьники, либо уже выпустились, можно вас попросить поднять руку тех людей, которые во время учебы давали взятку за получение зачета либо экзамена. Ага. А теперь вот держите руки, держите руки. А теперь я вам скажу такую фразу, которая, наверное, что-то поменяет. Физкультура тоже считается. Вот. Да. Но, да, в таком случае и у меня. Да, и у меня ситуация тоже меняется. Вот, потому что не ходила я на физкультуру, это, наверное, будет единственный случай, когда я пачку бумаги принес. Вот, но это тоже взято. И... А футбольный а мяч а, вы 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 а нет, пачка обычно бумаги приносили футбольные мячики, а, да, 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 то есть, естественно, зачет за это получали. А скажите, пожалуйста, Нет, мне интересно, в таких ситуациях чаще всего давали все студенты вашей группы, вашего потока или только отдельные? Большинство. Дальше, ну, вообще большинство, да, давало. большинство. А, а ну, как часто вы э, стыкалы, стыкалы, старакас, сталкивались <с, <PowerPoint> с ситуацией, когда в принципе вся группа готова к экзамену и хорошо все это делает или к зачету, и только конкретно один человек платит за него и получает тоже хорошую оценку. Раз в семестр. Раз в семестр. По каждому предмету по раз в семестр. По каждому предмету <смешн> раз в <смешн> семестр, это такая ситуация бывает. Хорошо, а мне вот интересно, э, еще один тогда вопрос, ну то есть в вашем понимании, это зависит скорее от администрации вуза или от студентов? Суда, от студентов. От администрации. Смотрите, если от студентов, тогда, то это получается, мы должны тогда понять, какие действия должен делать студент, в случае, если у него требуют взятку. А можно? А кто думает, что от студентов? А кто думает, что от преподавателей? Да, давайте поднимем руку. Да, кто вот студенты думают что. Студенты. А можно третий вариант? От обеих да. сторон. Ну от нет, сторон? нет, давайте поднимем крайние, всей да, крайние. Да, ну да. потому что, в моем понимании, хорошо. А от преподавателей? Я не, снял, я не снял. Да, Спасибо, Александр. Ну, плюс-минус, да, и у нас есть воздержав, воздержавшийся. Ну, как показывает, по крайней мере, исследование, которое я проводил, у, у нас оно показало, что оно зависит от преподавателей. Потому что э, ну, это парадоксальная ситуация, когда есть один вуз, в котором студенты не хуже, не лучше, чем все остальные, ну, среди, а среди, платят студенты, которые э, э, платят по контракту, да, но это они никак не, не отображают, ну, их реальное отличие. И нулевой процент коррупции. Отображается. А, ну, наверное, отображает, но никто не настолько. Ну, потом проводится корреляция, связи контрактник ну, или бюджетник. Бюджет, ну, в моем исследовании не было. Хорошо. Да, то есть, то есть, если есть что сказать, да, ситуация. Можете рассказать. Скажи мне, почему? Почему есть разница между частными вузами и государственными? Есть такое понятие, как показатель. Когда э, хотят э, преподаватели э, иметь определенный показатель, с них требуют. Ну, то есть нам не все известно, нам неизвестно о тех показателях, которые должны быть. Uh -huh. И чтобы вот этот показатель получить, они, э, ясное дело, идут на различные меры. Да? И в том числе они сами говорят, мы уже готовы поставить оценку, но мы просто так на уж не хотим мы ставить хорошую оценку. Ну что-то вот дайте, что-то что, -то, что -то нужно сделать. И зачастую таким образом происходит провокация взятки. В частных вузах там они, не, они работают в свое удовольствие. Зарплаты у них значительно выше. И у них они в свое удовольствие получают от того, что они ведут образовательный процесс. Они ведут, вот, они видят, как человек растет. Ну, просто там совсем другие интересы. И чаще всего и сами студенты не заинтересованы платить взятку отдельно, потому что они понимают, что вот мы им даем деньги, контракт и хватит, и баста. Вам же хуже будет, если вы нас отсюда выгоните. И вот эти показатели, они не стимулируют преподавателей давить на студентов. И в то же время студенты там как хотят, так и учатся. Вы посмотрите, какой там уровень образования и уровень ну, вот, как бы, знания некоторых студентов. Я не говорю, что там вообще повальное незнание. Там есть студенты, которые заинтересованы учиться для себя, и они будут учиться в любом, ну, при любом раскладе. То есть там всегда найдутся такие, как, бы, как говорится, в нашем обществе ботаны, которые всегда да, ну, там, будут учиться. Просто я же говорю, вот этого вот показателя нет, и это все меняем. Вот, у меня есть вопрос. Вот, есть мнение, что как бы, ну, просто, почему существует, потому что это выгодно, и потому что это выгодно для студентов тоже. Вот кто считает, ну, как, вот как вы думаете, какому количеству вот, студентов, какому проценту студентов вот, это вот выгодно? И проблема в том, как бы, чтобы защитить тех. Вот, я, то есть, я не знаю, больше их да или меньше тех, кому не выгодно. То есть, кто учится, кому это только во вред. Намного меньше. Намного меньше, да? То есть, вы думаете, что больше тех студентов, кому это выгодно, из-за того, что образование некачественное, правильно? Мы не хотим тратить что на это можно? время. Да. Я в этом собственном опыте. Я училась на самом реально коррумпированном факультете национального университета. Была за всякие экзамены, там семинары, что угодно. А я не отдала никому ни одной взятки, никогда в жизни. Это больше, когда студента говорит так и обвинять администрацию. Опять-таки, а вот, вот... в сторону того, что а было сейчас сказано, сразу туда, уже не да, можно. А, зачастую есть ряд неквалифицированных преподавателей, которые предмет не читают, а, потому что там, а, вопросы непонятные сразу задаются. Там приходишь раз на пересдачу, ты понимаешь, что тебе рассказывали одно, ты читал совершенно другое, а тебе спрашивают, что это третье, и ты думаешь... Предмет вообще не профильный. Ты mm. думаешь, блин, ну это вот я должен тебе две недели выносить нос, ходить за преподавателем его, мне легче заплатить 50 гривен, все, я свободен. Mm. Не потому что я не хотел учиться, потому что мне, мне не давали mm. эти знания. А какой, это не профильный предмет. Эта идея про непрофильные предметы, да, в моем понимании, одна, она слегка относительная, да, потому что мы являемся специалистами широкого профиля. Это не значит, что мы должны, я учусь на социолога, знать только социологию, да, потому что мне также при, при понадобится и гражданская оборона, и, хор, и охрана труда, потому что я буду работать таким словом. А можно еще один вопрос задать? Мне очень интересно вот наш уровень подготовки го, ну, и готовки к борьбе с коррупцией. Я сталкивался с ситуацией, когда э, ну, действительно просто писали список говорили, вот это все нужно купить, тогда вы сдадите экзамен. Что конкретно, ну, каждый из вас, либо кто-то, скажите, в своей версии, сделал бы в такой ситуации? У нас была такая ситуация. Uh -huh. а, можно вот я, давай, же, да. я например, пришла Я, деканат. У нас, например, наш заведующий отделом политологии. Мы, например, ну, можно только за то, что в добрых отношениях, например, говорим на какую-то ситуацию, я говорю, обовязково идите до меня. Если мы, например, до него обратимся, он не всегда принимает... А если это выше, чем деканат? То есть, если это на уровне деканата проходит? Коррумпированная часть университета – это деканат. Есть проректор. Отчет по учебной практике, в котором мне было все нормально, у меня работали, я, у меня работали все программы, у меня был составлен нормальный отчет, я ее просто защищал четыре раза. А мне ставили тройку, аргументируя это тем, что она не чувствовала меня на практике. 20, 20 с лишним человек заплатили за эту практику, да, там по 150 гривен Не проблема. Я иду, пишу там заявление, да, там начинается на нее прессинг, назначается. Клада в ректорат, да, передачи. В администрацию, да, передачи. Начинается на нее прессинг, и назначается предметная комиссия. Если вы чашу, что это факт вымогатель. А, предметная комиссия собирается, и вот эти 20 человек. Все передают по новой. Во-первых, какими глазами смотрят 20 человек на меня? На Во-вторых, какими глазами на меня смотрят все остальные преподаватели? Вот зараза, а? И вот я за этого выгнали. Так что гнать здесь только на студентах Ну, А ты такое делал? Долго ты перезывал Передавал или не передавал? Не передавал. Мы передавали. Да, вот спрашиваю, перед вами 20 комитете собирал или нет? Ага, ага. Перешло, мы сделали да? деньги, да, мы отказались, мы пошли к замужем э, ну, кафедры, mm -hmm. он обратился к директору, мы сдавали половина группы сдавала преподавателя, половина сдавала, заплатила деньги за преподавателя, половина отказалась, мы сдавали приемной комиссии, э, ну не приемной комиссии специальности. Mm -hmm. да, да, Значит, ни один человек не получил ниже оценки, ниже, чем 4 по старой системе. То есть все было решено, и как бы никакого давления после этого не испытывали. Но тут сыграл, наверное, тот факт, что наш... Поставил условие. Если будет какое-то давление испытывать, mm -hmm. ну, это будет выноситься и далее. То есть это очень зависит от администрации. Если mm -hmm. администрация заинтересована в этом... Побороть, да, коррупцию? Да, ну, не mm -hmm. Побороть, скажем так, хотя бы не столь нагло. Побороть коррупцию – это проблема оплаты образования учителям, зарплаты. Но это и а, еще, ну я маленькую цифру скажу, опять же, в исследовании, то, которое я проводил, там был один из вопросов, пытались ли вы бороться с коррупцией и потом, к каким результатам это привело. Очень интересно, что пытались бороться с коррупцией около 30% респондентов и э, около, ну более 50% э, суммарный результат либо удалось понизить расценки, либо удалось вообще э, ну, не, не платить взятку. То есть этот пример, он действительно показательный Игорь, и у нас такая же информация. Я буквально засунула по поводу того, как бороться. Бороться нужно массово. То есть mm -hmm. я не так давно была студенткой, сейчас я в качестве преподавателя. То есть mm -hmm. я могу отвечать каждому. То как бы могу играть, могу давать, да? Значит, при данной группой была абсурдная ситуация, мы платили по 10 гривен, только лицо, то, что преподаватель пришел принять у нас или не Помню. да зачет как-то, как бы. что чтобы он пришел и послушал. Но когда мы согласились, чтобы да, не приезжать на зачет еще раз, а просто зачнем, мы были в э, филпал, вся группа состоялась из девушек. Да. То есть, соответственно, у нас были то ли семьи, то ли парни, то ли уже дети. Нам приезжать три раза подряд сдавать один тот зачет было неудобно. Поэтому, соответственно, мы сдавали сейчас инвилинг, рассказывали все как положено, и он оставил от двух баллов до пяти, но в то же время он получил свои деньги, потому что он приехал. Но когда мы в следующий раз уже он преподавал другой спецкурс, он пришел, а мы не дали ни копейки, но опять же всей группой, понимаете, когда есть mm -hmm. один человек, он портит все странно, по-другому mm -hmm. не скажешь. Только всей группой нужно бороться по-другому не никак.